Всем привет из солнечного Крыма, из поселка Николаевка. Постоянные мои зрители знают, что я сейчас нахожусь на отдыхе, поэтому это видео без орхидей. Но я вам обещала снимать море. Предыдущее видео всем очень понравилось. Большое спасибо за прекрасные комментарии, за поддержку. И сейчас я вам представляю замечательное видео с заката 12 июля 2023 года. Западное побережье Крыма. Такой красивый накат сегодня. И прекрасное заходящее солнце. Полюбуйтесь этим зрелищем. Приятного просмотра.
Вот такое получилось успокоительное видео. Надеюсь, вам понравилось. Вы немножко отдохнули, расслабились, отдохнули ваши глазки. Всем большое спасибо за внимание. Всем вам, вашим близким желаю крепкого здоровья. До свидания. До новых встреч.